Цивильные справы, гражданские дела. Что это такое? Гражданские дела это и жилищные, и трудовые, и про всыновление, про опекунство. Это все гражданские дела. Их очень много. Земельные, трудовые кого-то уволили. Это тоже гражданские дела. Но из трудовых дел, кстати, есть исключения. Если я публичный службовец, госслужащий, я работаю на государственной должности, и меня уволили, я свой трудовой иск буду подавать не в гражданский иск, не в гражданский суд, а в административный. Почему? Потому что я публичный службовец. И все, что регулируется государственной службой, это, соответственно, регулирует КСУ. Кодекс административного судочинства Украины. Он рассматривает в том числе иски о прохождении публичной службы. Высшими должностными лицами, милиционерами, пожарниками. Это тоже МЧС, государственный орган, есть специальные звания, соответственно, он имеет свой статус. А военные атошники? Военные атошники... Нужно, наверное, ответить, ответить. Ну, получение Правда, статуса, да. да. Почему? Потому что я, например, воевал в зоне АТО, мне не дали этот статус, я должен как-то обжаловать. Что я обжалую? Я обжалую действия местного военкомата. Местный военкомат — это госорган, это, восторган. это восторган. Поэтому есть будет административный суд. Ну, и... и в местных судах их тоже рассматривают. Вот у нас в Невропетровске есть в местных да. судах рассматривают. сейчас мы к этому дойдем. Вот хоть если по суду, и по идее для этого специальный косу создали специальный административный суд, но есть категории дел, которые рассматривает местный суд, но опять-таки по косу. То есть судья, я работаю в местном суде, я рассматриваю, у меня специализация гражданские дела, но, например, мне не начислили пенсию. Вот мне уже 55 лет исполнилось, мне с 55-летнего времени у меня есть специальный стаж, допустим, я работал 13 лет сварщиком. И у меня сокращенный стаж с 55 лет. Я нападал в пенсионный фонд заявление, а мне написали, что, ну, там, как правило, пенсионный фонд, это сплошь ряд, к сожалению, Миллионам пенсионерам отказывают начисление правильной пенсии. Они придалбываются, ой, а дайте там какую-то дробитку 1973 года. Ну, вот, понятно, это уже предприятие, давно ликвидировано, и архивы, наверное, сожалению. Но вот так они требуют. И тогда я подаю административный иск о вызнании этих действий пенсионного фонда такого-то района незаконных, но подаю его в местный суд, но административный позов, который должен соответствовать требованиям не ЦПК, а КАСУ кодекса административного судочинства. И судья местного суда, суда рассматривает этот иск, соответственно, тоже в административном судочинстве. Это все написаны в КАССУ. Такой есть порядок. И там в какой-то статье на память не скажу, ну, но кому интересно, мы вернемся к этому. Вот. Поэтому бывают исключения, обратите внимание. Мы к этому постепенно будем доходить, а буду вам рассказать, почему я вам об этом рассказал. Потому что у нас потом будут некоторые дела по иллюстрации, и нам они тоже будут интересны, как они рассматриваются. Будут дела о прохождении публичной службы или обжалование тех или иных действий вашего харьковского начальства. Например, если Какая-то гражданская организация захотела провести мирный митинг просто там под флагами русско-татарских Крым, а им запретили его проводить, поэтому, соответственно, активисты этой организации будут вынуждены обжаловать такие действия в административном порядке в Харьковском окружном административном суде. И нам о Зоне это очень интересно, уже как раз подходит под ту категорию дел, которых мы мониторим, которые мы ведем. Он ГПК, Господарско-процессуальный кодекс, по-русски хозяйственный процессуальный кодекс, ну, кодекс Украины рассматривает. Это те законы, согласно которым, которые регулируют, как должно как должна выглядеть исковое заявление, какие документы должен приложить представитель ИСА, например, если это естественно подает, а вот какой-то его юрист. Представитель что там должен, или доверенность нотариально подать, или если адвокат представляет, то орден, ордер адвокатский. Он регулирует время подачи операции, кассации. Ну, для тех, кто не юрист, соответственно, там будете задавать по ходу потом вопросы, и мы на этом остановимся. Кроме этого, мы еще забыли рассмотреть такую категорию, как админ правонарушения. А можно еще по предыдущему опыту? Да, да. Но иск гражданина, то есть как бы физического лица, да, по вот этим вот кредитам, да. это, ну, как бы там это банк это а это гражданский, это гражданский. Да? Банк, кредитная спилка, честно говоря, вообще эти кредитные спилки, если позакрыть. Нужно так дурят. В канаде как? хорошо работает. Ну, в кавычках хорошо. Не, в Канаде, в Канаде хорошо работает. <свят> Почему здесь Канада? В, с... не, в а Становой кости, это... хорошо это... работают кредитные спикеры. Давайте про наши У меня были такие дела, когда эти кредитные спикеры прямо так обманывали людей, когда там человек получая кредит в сто тысяч гривен, через полтора года вынужден был Отдать полтора миллиона с мобильным телефоном, это бы тоже бы дисциплинировало судью. И, скорее всего, бы совсем другое было бы решение. Это более справедливое, более законное, и которое бы защищало такого маленького украинца, который попал, к сожалению, в такую беду, в капкан. Это финансовый капкан. А еще это еще, ну, прояснить по, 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 по судности, да, или как оно да? да -да. называется. Ну, если еще вот одно гражданское лицо другому позачает деньги, да, вот это, это уже вот бывает. Такой... А если э, лицо, которое позачало кошты, является, вот, как вы упоминали, ФОПом? Физично особо предприятие. Да. А второе ФОП? А второе просто как бы. Вот ну, у нас и... просто было, приходили, и... да, вот если мы два, решили, два ФОПа, то это хозяйство. Да. А, а если... Тут... если ФОП и гражданин. Цивильный суд. Цивильный, да? да? Независимо цивилин, от того, цивилин, кто есть. особо не предприятие нет, она не имеет юридического лица, это Правильно, Но бывает, когда фоб и фоб, исключение, физическое особое предпринимательство. Это два юрлица считают. Ну, они хоть и не имеют статуса юрлица, но они субъекты хозяйствования. Поэтому, соответственно, между ними сложились какие-то правоотношения в сфере бизнеса. Тот не убрал или не помыл. Но это деньги ему заплатил. Соответственно, есть конфликт. И поэтому ну, в таком случае это будет рассматриваться хозяйственным судом. Правонарушения есть у нас еще один кодекс пятый. Это КУПАП. Кодекс Украины про админ правопорушения он регулирует отношения правонарушений, которые не являются уголовными. Водитель ехал пьяный за рулем. 130-я статья Кодекса Украины про правонарушение правопорушения. Инспектор ГАИ составляет протокол, направляет его на рассмотрение. Суд местный, загальной юрисдикции. И судья, который имеет специализацию, но, ну, как правило, в местных судах все судьи рассматривают, потому что их очень много, этих одним он будет рассматривать этот протокол на представе УАПА Кодекса Украины про одним про порушение. Он регулирует порядок составления протокола, что должно быть в протоколе, сколько должно быть свидетелей понятых, кто должен расписаться, как э, разъясняет и какие статьи прав должны разъясниться нарушителю. Этот кодекс не только про дорожно-транспортные нарушения, он очень много содержит разных статей, очень много разных правонарушений. Как в сфере торговли, например, обман покупателя. Как в сфере, например, наркотических веществ, там нашли какую-то там травку. И вот новая полиция считает, что это не клевер, а там какое-то наркотическое средство. Тоже регулирует. Ну, понятно, до какого-то объема, если там... Большой объем, это уже уголовное. Правонарушения могут Например, рассмотрим ситуацию, когда мы проводим мирное, мирное собрание, мирное собрание, и у нас появились какие-то провокаторы другой политической партии, организации. Они там вбегают в толпу, начинают бить активистов, девушек. Некоторые активисты испугались, разбежались, а другие активисты активно начинают себя защищать и своих близких, своих друзей. Подходит милиция, и на удивление... Ну, как народе говорят, принимает, пакуют не вот этих титушек, провокаторов, а наших, наших мирных граждан, которые пришли, но ну, вынуждены были или обороняться, или там флагами отмахиваться. К сожалению, были такие случаи, но и в Харькове вся Украина я видела по телевизору. Мелкое хулиганство. Потому что у нас есть еще в уголовном кодексе 296-я статья, это уголовная, Правду говорю. 296-я статья хулиганство, которое предусматривает уголовную ответственность. А также есть административная ответственность, то есть, ну, мелкое какое-то правонарушение, будь то без билета в Толейбусе проехал, выкинул бумажку в окно, это тоже административное правонарушение, по-моему, пол неполкового минимума, по-моему, 8,50 предусмотрено, от 8,50, то есть бумажку выкинул, от 8,50, по-моему, штраф минимальный за это предусмотрено. То есть в таких случаях, если мы знаем, что у нас есть какое-то дело, и кого-то из членов какой-то организации арестовала милиция, значит, дело будет, скорее всего, рассматриваться, если там не было никого, ну, бомбы никакие взрывались, никого не было побито, не проявилась кровь, а вот такое мелкое правонарушение, скорее всего, будет составлен протокол про Административное правонарушение предусмотрено Кодексом Украины право и, и этот протокол будет направлен в местный суд, суд первой инстанции. Поэтому... А какой именно суд местной инстанции, если он там по районам, как это выбирается? Да. Значит, как правило, эти протоколы направляются по месту регистрации правонарушителя. То есть, если он зарегистрирован в Джингинском районе Харькова, есть еще такое в Харьковском не радует меня это, но он пока есть, какие-то Значит, Соответственно, по месту регистрации будет направлен на этот суд. Возможно, будет по месту совершения правонарушения. То есть, если у нас это мирное собрание было на площади Свободы, это у нас центральный район, как он называется? Не Киевский. Киевский. То есть, соответственно, возможно, там было таких 10 протоколов составлено, 10 разных человек. И, возможно, они все будут в Киевский районный суд направлены. Поэтому, если мне как активисту Озону будет поставлена такая задача, а возможно я сам узнал про это в Харькове, или там в Киеве еще наши координаторы про это не знают, я, соответственно, звоню в Киев и говорю, слушайте, у нас тут такие события. Вот очень интересное дело. Мне кажется, что людей там незаконно арестовали, и мне кажется, мы должны промониторить это, эти процессы, чтобы, чтобы все там было правильно. Ну и допустим, наша военное правоохранительное. Отлично, спасибо за информацию. Действительно, давайте про это судебное заседание. Тогда наш волонтер должен идти в местный суд, в административную канцелярию, канцелярию с розведу административных справ, справ про админправопорушение. Обращаю ваше внимание, иногда в местных судах эти канцелярии объединены. Уголовная и про Иногда они объединены. Иногда это один кабинет канцелярии. иногда они разные. Отдельный кабинет канцелярии по уголовным делам, отдельный кабинет канцелярии по делам нарушениям. И в этой канцелярии по фамилии нарушителя, правопорушника, мы можем, можем узнать, на когда назначено это дело. А нас интересует дата, время, судья, суд. То есть в каком суде, в какое время, в каком месте какой судья будет рассматривать это дело. Очень важно сразу же спрашивать канцелярии, где сидит этот судья. Бывает такое, что в некоторых судах два здания. И в некоторых городах даже бывает, что они на очень большом расстоянии находятся друг от друга. Вот я вчера был э, в Борисковском суде. Я на сайте... Э, сейчас по вас еще буду учить, как на сайте искать эту информацию. Увидел, что судья там Иванов, рассматривает какое-то дело в сколько-то время, и адрес Борисовского суда, э, Киевский шлях, 72. Прибыв туда вовремя, в 10 утра, я пришел на охрану, представил, показал свое служебное удостоверение адвоката и сказал, что я, вы по какому делу? Я говорю, по административному, но хорошо, что я сказал, что я иду к суде Иванову. Он говорит, так судья Иванов не тут рассматривает дело, он совсем в другом здании. Я говорю, а где он? Ну, слава богу, недалеко, 400 метров, улица Небесной Сотни, ну, 5 минут надо было пройтись. Хорошо, что он еще это дело не успел посмотреть, я успел. А бывает так, что человек приходит вроде бы и вовремя, вроде бы и по адресу, а его дело уже рассмотрено в соседним здании или в соседним соседнем в это же время, и секретарь написал, стороны на а в этом сторона позывачили ответчик по этому делу. В Киеве окружной административный суд города Киева когда-то имел четыре здания mm -hmm. на Хрещатике, на улице десятины, на Камандарт на Хамева. И ну, сейчас говорят, это был бардак.